Акция Компартии обращает внимание на безответственное отношение власти олигархического капитала к ликвидации последствий трагической аварии на Углегорской тепловой электростанции. Полтора месяца прошло с того дня. Что сделано правительством и местными органами власти за это время? Какие меры приняты по ликвидации последствий аварии, в том числе по трудоустройству и социальной поддержке работников станции? А я напомню, что это ни много ни мало половина жителей 12-тысячного Светлодара, Светлодарском. Как это отразится на шахтерах, на их зарплатах, на их семьях? Ведь только в 2012 году по Углегорской тест составили 2,6 миллиона тонн углей. И что теперь, когда на складах уже накопилось более 3,5 миллиона тонн угля нереализованного энергетического угля? что предпринято с точки зрения обеспечения экологической безопасности, какие сделаны выводы относительно будущего энергетической отрасли, а значит будущего экономики, будущего Украины в целом. Уважаемые коллеги, я хочу обратить ваше внимание, что углегорская ТЭС – это 30% потенциала энергетики Донбасса. Вопросы есть. В разумительных и честных ответов от власти нет. Авария на Углегорской ТЭС это закономерный итог нещадной эксплуатации того промышленного и научного потенциала, который достался нынешним власть придержащим от советской власти и от советской Украины. За все годы независимости на Углегорской ТЭС не было ни одной реконструкции, а изношенность основных фондов всех украинских ТЭС оценивается специалистами на уровне 80%. Компартия с самого начала предлагала правительству рассмотреть и принять нашу программу энергетической безопасности. Программу, которая позволила бы в полной мере и с наибольшей эффективностью использовать имеющиеся природные ресурсы, а не транжирить золотовалютные резервы на оплату дорогого импортного газа. Безусловно, наша программа энергетической безопасности предлагает развитие прежде всего угольной промышленности, отечественной энергетики, в том числе альтернативной энергетики. Безусловно, я надеюсь на понимание с вашей стороны, уважаемые коллеги, свет и тепло в домах, школах, больницах нужны людям сегодня, а не обещания, которые раздают олигархи налево и направо. Сегодня должны работать промышленные предприятия, летать в самолеты, ходить в поезда. Первоочередной задачей в нашей программе энергетической безопасности обозначена задача тотальной модернизации всех имеющихся мощностей традиционной энергетики, в том числе и тепловых электростанций. Скажут, денег нет в бюджете, а на аферы Национального инвестиционного агентства, на аферы с ЛНГ-терминалом, аферы с воздушным экспрессом, со строительством техтополиса на Сланцевый Чернобыль оказывается есть. Вот чего действительно нет у буржуазной власти, так это политической воли решать вопросы в интересах простых людей. Политика олигархической власти строится исключительно на обогащении за счет разворовывания бюджетных средств и социального геноцида населения. Украина идет к экономическому коллапсу и гуманитарной катастрофе. Это уже сегодня очевидно. И ответственность за это полностью ложится на все без исключения буржуазной партии, независимо от цвета, их знамен и фамилий лидеров. Так, за три последних квартала уровень падения ВВП составил более 5%. Стремительно падает промышленное производство. В январе этого года минус 3%, в феврале и марте еще минус 6% и, соответственно, 5,2%. И это неудивительно. За все время работы правительства так и не удосужилось представить Верховной Раде, как это, кстати, предусмотрено законом о Кабинете Министров, программу своей деятельности. Вместо этого Кабмин в сопровождении рекламной шумихи принял так называемую программу активизации экономического развития на 13-14 годы, суть которой заключается в продолжении антинародных и антисоциальных реформ пенсионной, медицинской, судебной, административной подготовки новых жилищного и трудового кодекса, по сути утверждающих не, неокрепостничество в Украине, реформ, которые возводят коррупционную приватизацию и рейдерство в ранг государственной политики. Мы, коммунисты, категорически выступаем против таких реформ и такой политики. В этой связи мы требуем еще раз вернуться к вопросу об отмене уже действующих пенсионной и медицинской реформ. Мы призываем все политические силы, которые на словах ратуют за их отмену, доказать это на деле. Мы призываем не допустить принятия рабских, жилищного и трудового кодексов. Фракция Компартии также предлагает народным депутатам поддержать во втором чтении в целом наш законопроект о введении для работодателей пени в размере 0,5% в день за несвоевременную выплату заработной платы. Оказывается, можно сегодня три шкуры драть с рабочего, когда не выплачивает он своевременно квартирную плату и те же самые жилищно-коммунальные услуги, когда в банке он не возвращает кредит своевременно, то у него забирает квартиру или купленную вещь, а когда ему не выплачивают заработную плату, олигарх не имеет как говорится, ответственности перед народом и перед государством. Поэтому фракция Компартии и предлагает принять такие решения. Сегодня очевидно, что народ Украины отстранен от участия в управлении страной, отстранен от власти крупным капиталом. Наша задача вернуть Украину народу Украины, чтобы на вопросы, которые затрагивают судьбы миллионов людей, вопросы, которые определяют будущее, судьбу будущих поколений, в том числе и вопросы интеграции в международные структуры, решались исключительно прямым, волеизвестным явлением народа через референдумы фракция компартии обращается ко всем давайте мы проведем референдум в отношении вступления украины в таможенный союз